Вітаю всіх з Новим Роком. Чому ми жартуємо і чи можна цьому хоча б трохи навчитися, запитаємо у Володимира Бестрякова. Володимир Бестряков, відомий композитор і піаніст, великий прихильник гумору та хохуму, бере активну участь у гумористичних телепрограмах та пише книги на цю тему. А що таке для вас гумор? Скажу, може бути грустою віч достатньо. Спрашивають мене, от чого таке всі веселий, вас висипються хохми. Я відвідаю, що це отчаяння. И своеобразная защита от э, прелестей в кавычках окружающего мира. И как же удается в этом разе жартувати? Я отсекаю для себя какую-то часть и стараюсь видеть только положительное. Положительного ведь много, понимаете? Положительного много в людях в тех же. И к юмору, я сколько помню себя, я с юмором был как-то все время, так сказать, рядом находился. Я сколько себя помню, я в школе все время сидел на задней партии и юморил. Причем большей частью тупо, плоско. Вот. Но иногда хох мы проходили, и тогда класс смеялся, и меня радостно учительница выгоняла, значит, за двери. И я считаю, что юмор, он должен быть у людей, потому что юмор – это тоже часть интеллекта. Понимаете? Э, нельзя быть остроумным и не иметь при этом ума, потому что ничего будет заострято. А есть а хоть какой-то шанс стать хохмачем человеком, у которого нет чувства гумора? Ну, никаких шансов нет. Нужно сразу идти в крупные начальники такие вот могучие тугодумы такие, которые будут, так сказать, вершить судьбами людей. И все, чтобы познать хотя бы азы ей майстерности, этого, мабуть, треба дуже а, Во-первых, хотеть обязательно и потом настраиваться. Знаете, у меня есть любимая фраза, любимая фраза, которую сказал один французский скульптор, что шедевры создавать очень легко, но очень трудно найти состояние в себе, в котором эти шедевры создаются. Расскажите про какие то розигрыши когда я только-только женихался, когда у нас с моей нынешней женой возникли отношения такие очень трогательные, очень теплые, очень нежные. И я однажды говорю, Оля, говорю, ты знаешь, я тебе хочу открыть одну тайну. Она говорит, какую? Папа. Она меня зовет папа. Я говорю, ты знаешь, у меня одна нога короче. Так ты что, я не заметила? А я, ее, я, я научился ходить так. Я чуть-чуть слегка, ты не заметила, наверное, я вот так чуть-чуть поднимаю, вот говорю, пятку чуть-чуть, и ты не замечаешь, чтобы я не хромать. у меня нет ни каблуков, ничего. Она говорит, да, боже мой, боже, но я тебя все равно буду так любить. Я тебя буду, я тебя так люблю, все. Я так помолчал, и через пять минут говорю, ты знаешь, я говорю, я хочу тебе еще одну тайну открыть. какую? Я говорю, у меня вторая нога тоже, короче. Ну и на завершение, ваше побожание, как досягти мети? Мне очень понравилось однажды фраза, которую мне сказал Армен Джигарханян. Он сказал, Володя, самое важное во всем – это систематика. Если ты хочешь чего-то добиться, ты должен добиваться не сегодня, но в крайнем случае завтра. Должен добиваться сегодня, завтра, послезавтра. Всю жизнь должен добиваться.